Когда в Украине появится новый премьер? Сначала этот вопрос вызывал у украинцев интерес, потом безразличие, и сейчас, похоже, вызывают улыбку. Драма с поиском того, кто заменит Арсения Яценюка, похоже, становится многоактовой, и зритель вот-вот начнет покидать зал. На фоне этой усталости фракции блока Петра Порошенко и Народного фронта на вакантный пост обещают сегодня вечером подать кандидатуру спикера парламента Владимира Гройсмана. Петр Порошенко не позже завтрашнего утра должен вернуть предложение в Верховную Раду, после чего ждем ключевого голосования. Если с кандидатурой не определяться, президент пообещал парламентские перевыборы. Кто этого наверняка хочет, так это стороны, прямо не вовлеченные в процесс дискуссии: «Батькивщина» Юлии Тимошенко, «Самопомощь» Андрея Садового и оппозиционный блок, преемники партии регионов беглого Виктора Януковича. Что же касается старого спора между президентом Порошенко и де-факто экс-премьером Яценюком, то здесь выигрывает последний. Он сумел заставить президента и вообще весь политикум играть по своим правилам, уверена главный редактор издания «Левый берег» и журналист Соня Кошкина. Насколько мне известно, он категорически отказался занимать какую-либо должность, хотя окружение настаивало на этом. И не ради должности, а ради предоставления условных гарантий от уголовных преследований. Рейтинг недоверия Арсения Яценюка составлял, и пока еще составляет, около 70%. Но мы говорим сейчас не про лично Арсения Петровича, а про институт премьерства. Так вот, если мы будем говорить про институт президентства, там рейтинг недоверия не намного ниже. Там, по-моему, 68 или 66, то есть буквально погрешность несколько процентов. Так вот, сейчас Яценюк уйдет, рейтинг недоверия у Кабмина останется. У самого Яценюка он, безусловно, тоже будет, но явно не 70%. И ему в этой ситуации вообще очень крупно повезло. Но очевидно, что он сейчас, если не станет набирать очки, то он их точно не потеряет. Уряд будет публичным, відкритим. Владимир Гройсман проявляет самостоятельность. По крайней мере, так можно подумать после его ультиматума: «Не будет моих людей в новом Кабмине, не будет меня в кресле премьера». Гройсмана многие считают человеком Порошенко, поэтому если его переход в правительство состоится, это, понятно, может не понравиться западным партнерам Киева. Не будет баланса сил во власти. Эта самостоятельность Гройсмана, она показная или настоящая? Об этом мы спросили политолога Костю Бондаренко. Вчера уже переговоры шли не в формате Народный фронт, блок Петра Порошенко, а в формате Гройсман-Порошенко. То есть это был тоже важный знаковый вопрос. И я думаю, что Порошенко только сейчас осознал, что даже Гройсман, если станет он премьер-министром, он будет крайне неудобным премьер-министром для него лично. Гройсман будет фактически, зная очень хорошо аппаратную работу, зная очень хорошо разные моменты, связанные с законодательством, зная очень хорошо психологию Порошенко и его окружения и их интересы, он будет играть в свою игру, фактически, в которой у Порошенко будет все меньше и меньше шансов бить выигрыш. Ну а что сам Владимир Гройсман? Он записал видеообращение, в котором пообещал нещадно бороться с коррупцией. Мы проводили много консультаций с лидерами политсил, с президентом страны о формировании нового правительства, новой коалиции. Считаю, что сегодня уже есть согласованный формат, который, возможно, должен получить поддержку действующей коалиции фракций. Новое правительство должно стабилизировать ситуацию в стране, должно продолжить качественное проведение реформ. Хочу подчеркнуть, что это правительство, если оно будет сформировано, не будет воспринимать абсолютно никакой коррупции. Это принципиальный вопрос, в котором я четко расставляю акценты.